69-я разнюхивательная бригада на ФО. Должно стать следствием вывода аэрофлота из-под санкций. Такое предложение мы сделали. Фактически американцев обвинили в том, что они варвары, притом зломеренные варвары. Видимо, Дональд Трамп так прикинул, посмотрел и думает, рисковато взял. И ничего хорошего здесь явно ждать ну не стоит. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської пропаганди, де ви почуєте неймовірні поради від наших ворогів, і як ми маємо самі себе здавати. Про що йде мова за мить поясню. А ви тим часом не забувайте лишати цьому випуску свій лайк, тому що таким чином його почує побачення якомога більше людей. Підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І не забувайте про найголовніше: цей випуск, як і кожен наш день прожитий в Україні. Ми завдяки. Йому збройним силам України, тож найменше, що можна зробити для наших захисників, це підтримати збори для їхнього посилення. Ми збираємо 210 тисяч на плати ініціації для fpv дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. І без вас ми, звісно, не впораємося Тож, друзі, обов'язково нас дивіться, слухайте і не забувайте донатити. І все ж таки я обурена. Я обурена, бо чимало моїх друзів і знайомих воюють в збройних силах України. Чимало моїх знайомих були в Курській області, і жоден розумієте, жоден із моїх близьких не сказав, що там були абонементи на розграбування суджі. Ну нічого, нічого не сказала, нічого не прислала. А я би може якийсь квиточок би отримала. Ну, це ж суд же, ви уявляєте собі? Це ж просто золоті копалини, це ж на це діамантові запаси. Там же стільки всього прям хочеться туди з Авоськи, з кравчучки поїхати і як назбирати. Всі квитки, звісно, реалізовували Збройні Сили України. Ну а хто ще? До речі, про це ми вже розповідали, точніше переповідаючи слова російських пропагандистів. Але тепер про це абсолютно серйозно на державному рівні вийшла розповідати речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова, яка прям і каже, що люди вивозили і суджі. Все, що можна було, а потім виявляється, ми ще й перепродавали. Це такий собі дуже поганий, аліекспрешний ремейк на ту тему, що росіяни і справді розграбовували Україну, бо виявилося, що наші найпростіші, найзвичайніші регіони, куди багачі за середньостатистичні російські, а нам пропонувати російські та Бог із вами на розграблення в суд же продавались київським режимом абонементи. именно так. Священник и суд же рассказал журналистам о случаях продажи бандеровцам, жителям Сумской области, так называемых абонементов на разграбление Суджинского района. После предъявления на блокпостах такого мародерского билета, их автомобили пропускались в захваченные населенные пункты, где охотники за чужим добром выбирали себе дома для последующего разграбления. Забирали все, что можно увести. Мы уже рассказывали о том, как на платформах социальных сетей, на маркетплейсах с вторичной перепродажей различных предметов быта появляются вещи жителей этих регионов. Появляются потому, что их... Пред продают те, кто не так давно там находился. ВСУшники, бандеровцы, боевики киевского режима. Это вообще за гранью не просто какой-то логики добра и зла, а в принципе человеческой морали. Но бизнес на войне киевский режим делает давно. Смотрите, и на этом фоне в социальных сетях засветилась одна из так называемых волонтерских организаций. Я произнесу ее название. Не думайте, что есть какая-то ошибка, подвох, или я каким-то образом э, использую метафору. Нет, она так и называется. 69-я разнюхивательная бригада на ФО. Ее английское название переводится дословно. Она предлагает европейцам поездки по зоне боевых действий, а также эксклюзивную продукцию с иностранной символикой за денежные пожертвования на нужды ВСУ. А, вот когда мы говорим сафари, мы подразумеваем, что выдается лицензия цивилизованным образом, охотники в определенный сезон, в определенный период, когда это разрешено, приезжают на охоту, специально а, оформленные для этого места, на охоту на животных. Все это идет под контролем происходит в соответствии с законодательством У киевского режима теперь появилось свое сафари. Вот чтобы получить оригинальный шеврон с иностранной символикой, нужно заплатить более 100 евро. За надпись на машине просят от полутора тысяч евро, за флаг от 2500 тысяч евро. Тем, кто перейдет более 10 тысяч евро, предлагают Сопровождение инструкторов совершить вот это самое сафари на линию фронта. В мире к 21 веку накопилось немало извращений, пресыщенные, утратившие человеческий облик и какое-то представление о нравственности, люди многое что начали придумывать для того, чтобы себя хоть как-то потешить. Росіяни в глибокому прогибі перед американцями да. з одного боку, звісно, вони водять їх за ніс, затягують час, тягнуть резину в цих переговорах для того, аби Дональду Трампу нічого не дісталося і не було домовленості про припинення вогню. З іншого боку, сам міністр закордонних справ Сергій Лавров навіть і не приховує. Вони благають американців зняти санкції щодо аерофлоту. Виявляється, росіянчикам не ну, дуже хочеться літати до ворожої Америки, яка понад три роки спонсорувала вбивство російських хлопчиків прямими рейсами. Ну незручно з цими пересадками Дубай, Стамбул якось не елітно. Хоча Лавров і не договорюють до кінця. Зняти санкції щодо аерофлоту їм потрібно для того, аби просто врятувати авіагалузь. Після запровадження санкцій росіяни не мають змоги ані ремонтувати свої літаки, ані отримувати іноземні запчастини. Тож що мало літаків вони вже віддали на канібалізацію, Ну тобто розбір на деталі. Ну і в принципі авіапарк в них скорочується, скорочується настільки, що росіяни скоро, якщо і будуть літати, то на своїх іскандерах Воно не по воно... должно стать следствием вывода Аэрофлота из под санкций. Такое предложение мы сделали еще вот на упомянутой встрече в Ирриаде больше месяца назад. Американцы его восприняли. Пока никакого ответного шага мы не видели. Но вчера закончилась встреча в Стамбуле, как вы сказали, где наши эксперты. Напомнили э, об этом предложении. Э, ну, честно говоря, просто не имел возможности еще с ними связаться. Может быть, там и были какие-то подвижки, но пока, пока о них неизвестно. Но мы над этим будем работать, потому что это опять возвращение к нормальности. Поки одні мріють про зняття санкцій з Російської Федерації, інші пророкують тотальний апокаліпсис. Один із запрошених експертів стверджує, що Трамп готує на жорсткіші санкції проти Росії, от би це було правдою. Бо із останньої риторики Трампа якось так не зрозуміло, чи він оголосив про дедлайн для прийняття рішення щодо припинення вогню для Путіна або ні. Стверджує експерт, що буде посилювати і ті санкції, що є, і ще й додавати нові. І по газу, і по нафті, і по всіх економічних сферах, нібито про це навіть свого часу писав Блумберг. До речі, і справді в медіа дуже багато інзайдерської інформації з посиланням на джерела. Але сам Трамп і його близьке оточення до поки мовчить. Але експерт прям переконаний, що все для того, аби мир підписали на умовах Америки, а не Російської Федерації, так все ж таки Трамп український козак. Трамп готовит новые санкции против России. Самые сильные санкции, которых Россия еще никогда не видела. Это коснется газа, нефти и многих других сфер экономик. Об этом сообщил Блумберг. Вот смотрите. Также Трамп заявил, что никакого мирного соглашения. Э, на условиях России заключаться не будет. А санкции это для того, чтобы заставить э, Россию подписать соглашение, которое предоставит Америка. Вот. Какие условия там будут пока неизвестно. Также он сказал: если Россия не согласится, то санкции еще усилятся, и Америка увеличит военную помощь э, Украине. Также даст новое вооружение, там дальнобойные ракеты и много-много чего другого. Ну вот, что и следовало ожидать, что Трамп будет, займет более агрессивную политику в отношении вот этой ситуации на Украине. И ничего хорошего здесь явно ждать ну, не стоит. До речі, за останню інформацію російська пропаганда здулась. Вони більше не роблять ставки на жодні перемовини, і прям відверто кажуть: ні, ні, війна буде тривати і далі, а перемовини не досягнуть бажаного результату. Ба більше потрохи вони і змінюють свою риторику щодо президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Мовляв, Трамп веде себе як босс мафії. Він шантажує всіх, хто його цілує взад з тих, знімаються санкції. До речі, я хочу нагадати, що вся кремлівська верхівка: Путін, Лавров, Димітрів, вони якраз тими займаються, що цьомкають рудого в дупу, а він якоїсь санкції допоки не знімає. Хоча пропагандисти стверджують, що це якийсь хаос, штати від того теж втрачають дуже багато. Ну а Китай уже звинуватив Сполучені Штати Америки, що вони варвари. Зараз Дональд Трамп намагається нанести суттєвий удар по Китаю. И нас это тоже влаштовывает. Адже Китай – это главный спонсор Российской Федерации. Тож, начнет валиться Пекин, конечно, потянет за собой и Москву. По традиции радуются тому, что им выбили один глаз, а европейцам сразу два. <связано> Нормально, <связано> вполне себе. Значит, про дипломатию надо поговорить. Тем более, что Дональд Трамп в одном из последних заявлений достиг очередного негативного пика или позитивной вершины, там, не знаю, как это называть дипломатической практике, когда да, начал рассказывать об интимных подробностях его контактов с представителями аж целых 70 государств вот, в той или иной форме. Это, конечно, прекрасно, замечательно. Американцы действуют строго в соответствии с цивилизационно-культурным кодом переговорщиков был Вы такой... Вы стесняетесь процитировать. Ну зачем, да, все, все понимают, о чем речь, зачем. Но мало ли кто пропустил, они смотрят можем, да, можем, можем и еще целуют мою задницу. Да, 70 государств. 70 государств целуют, прекрасная, прекрасная история. Значит, э, строго в соответствии с революционным кодом был в Америке такой переговорщик, известный, знаменитый, Аль Капоне, фамилия его Говорил, что да, переговоры, конечно, с добрым словом это хорошо, а с добрым словом пистолет в два раза лучше. И получается все значительно эффективнее. Видимо, Трамп как раз пользуется наработками предыдущих товарищей и заранее вводит вот этот метод шантажа, а дальше уже как бы вот кто целует, кто не целует, поощрение путем снятия ранее возложенных взысканий, кому 25%, кому 10%. Действительно, проблема в том, что все это осуществляется, и, судя по всему, это не только мое мнение, в режиме волюта... волюнтаризма. Помните, у Гайдая было. Это же волюнтаризм. Вот, то есть, когда просто принимаются субъективные решения, подчас хаотичные, по и чаще всего без учета объективных закономерностей некоторых, да, и условий, которые объективно существуют, в том числе и для самих Соединенных Штатов, когда э, комментаторы в Соединенных Штатах рассказывают о том, сколько товаров э, в Волмарте продается, э, произведенных в Китае, они же имеют в виду напрямую, что это ударит по э, американским гражданам, самым простым. Есть, по Трампу, может, и не ударят. Он себе может позволить и в три раза заплатить дороже, и в четыре, наверное. А вот простому американцу, наверное, ударят. Что касается Китая, очень жесткий ответ, на самом деле, китайское Министерство иностранных дел дипломатически сделало, когда заявило о том, что Венс человек невежественный. С точки зрения китайской культуры невежество ⁇ это, наверное, главный из пороков, потому что он ведет ко всему остальному. Это конфуцианская максима. Вот. Фактически американцев обвинили в том, что они варвары, притом зломеренные варвары. И, конечно, с такими варварами Китай будет вести себя очень жестко и реагировать будет жестко на все те заходы, которые американская администрация пытается сейчас сделать. Опять же, другой вопрос: в каком режиме? Когда американские военные вот, в газете рассказывают о том, что там вот как-то мы там тратим слишком много на Ближнем Востоке, перебрасываем туда силы на Ближний Восток. Так э, не надо забывать, что в рамках э, войны, возможной войны с Китаем, контроль Ближнего Востока для американцев важен. Контроль торговых путей через Ближний Восток из Китая в Европу для американцев важен. И я бы это рассматривал тоже как подготовку, такую скрытую э, перенос активности в ту, в ту зону, чтобы потом можно было прыгнуть дальше. Это, это, это с счетов тоже сбрасывать нельзя. Но и в этом контексте переговоры, предстоящие в Стамбуле, российско-американский, очередной раунд судя по всему, мы-то как раз все это очень хорошо понимаем, и понимаем, что торопиться в договоренностях с Соединенными Штатами не нужно. И волонтаристски себя вести тоже не нужно. Надо очень четко прописывать все условия договоренности и идти поступательно. Вот. Потому что как тут дело с американскими и с трамповскими лично резкими движениями закончится, вообще понять сейчас затруднительно. Uh, строго говоря, в том числе потому, что внутри самих Соединенных Штатов нарастает противодействие, о чем колеги сегодня говорили. Ну і звісно, вишенькою нашого випуску має бути якась дуже сильна, потужна економічна експертиза. І тут ми попросили виступити виступити Олександра Григорича, який дає свою оцінку тарифній війні Дональда Трампа. Каже, що Трамп готовий відступати. Ні, ну якщо із Мінська це видно відчутно, і він знає, то хто ми такі, щоб не повірити Григоричу. Мовляв, Сполучені Штати Америки, звісно, міцні, сильні, стабільні, але не настільки, щоб воювати з усім світом. До речі, від світу Трамп все ж таки відмовився. А от від Китаю до поки ні. І мінськ, як і Москва, теж украй залежні від Пекіну, не буде грошей на своїх сателітів. лукашенко залышите из голую дупою и выняткову картоплую на обед убит товарищ вы что убеждены что так и будет как дональд заявил он уже вчера заявил что он готов вести переговоры то с китаем то еще с кем-то для того чтобы заключить сделку по тарифу то есть они готовы и отступить они конечно мощная страна около 30 производства по валу ну, на счетах, когда считаешь, а как оно там, не знаю. Ну, может, четверть производит. Но ну, это четверть. А они же объявили 75% стран по ВВП войну. Японии той же, Евросоюзу и так далее. Вот мы обойдемся. Ну, может, вы и обойдетесь, произведете свою продукцию для того, чтобы обеспечить 300 миллионов человек. Доллар печатаете вы, но это сегодня. А что будет завтра? Видимо, Дональд Трамп так прикинул, посмотрел и думает, расковато взял. Наверное, надо, если это нужно, посчитать сначала, а потом где-то и отступить. І якби сумно це не було визнавати, друзі, але ми дібралися до фіналу сьогоднішнього випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк, для нас це вкрай важливо. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І найголовніше це, звісно, знайдіть, не задонавтивши на підтримку Збройних сил України. Триває наш збір на плати ініціації для fpv дронів. Плати ініціації це мозок, який дозволяє. Керувати дронами і направляти їх проти нашого ворога. Увесь цей збір для 3-го батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Пам'ятайте про Хмельницького і донатьте нашим військовим. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.